как божество, и оно твой добровольный раб. Что за бред? Всплеснул руками Харака. Нет, не бред. Морвот показал на иллюминатор. Пожалуйста, там внизу живут 3 миллиарда маленьких башков. Перед ними старательно трепещут, ходят на задних лапках. Каждое их движение ловят обожающие глаза. Боги ведь всегда щедры к тем, кто почитает их. Почитатели очень хорошо это знают и не скупятся на любовь и благоговение. Совсем с ума сошел, сказал Харака растерянно. Цитирую. Подвластные и подозревать не должны, что ими правят. В этом и есть секрет успеха истинно незыблемой власти. Безумие, по-вашему? Отнюдь нет. Мудрость и здесь, на земле, перед нами ее практическое воплощение. Но вот взгляните. Он бросил маленький предмет на колени Хараки. Знаете, что это такое? Да, земляне это называют крекером. Верно. Чтобы сделать крекер, одни земляне пахали поле и ветер, и в ненастье, другие сеяли зерно и собирали урожай машинами, над изготовлением которых гнули спины третьи. Потом люди везли пшеницу на леваторы и мельницы, мололи муку, улучшали ее различными научными методами, пекли крекеры, упаковывали их и доставляли в магазины. Человеку этот крекер стоит большого труда и пота. Ну и что с того? А то, что собаке он не стоит ровно ничего. Ей достаточно повилять хвостом, умильно приласкаться к своему богу, и все. Все. Чтоб не треснуть. Но у собак ведь нет разума. Как сказать? Ответил Морвот. Они же ничего не могут делать. У них нет рук. С их мозгами им и руки не нужны. Слушай, Морвот, вспылил Харака. Мы, альтаирцы, создали корабли, проложившие нам дороги к звездам. Тоже сделали земляне. Земным собакам не создать такого корабля и за 1 000 000 лет. Когда хоть один пес проявит достаточно разума и сноровки, чтобы достичь другой планеты, я съем свою шляпу. Можете съесть ее прямо сейчас, ответил Морвот. У вас на борту 2 собаки, и мы летим сегодня на Альтаир. Харака презрительно фыркнул. Земляне подарили их нам на память. Вот-вот, но по чьей воле? Это произошло само собой, спонтанно. Вы в этом уверены? Ты что, хочешь сказать, что на эту мысль людей навели собаки? Я уверен в этом, хмуро ответил Морвот. И подарили нам кого? 2 кобелей, 2 сук. Как бы не так. Нам всучили кобеля и суку. Да еще выразили надежду, что они будут успешно плодиться и размножаться на нашей планете. Мы опомниться не успеем, как наш мир преисполнится неугасаемой любви к ним со стороны лучшего друга человека. Чокнулся, констатировал Харака. Вы мыслите старыми, абсолютно неприменимыми в нашей ситуации концепциями. Вы исходите из привычных представлений о завоевании и покорении, считая, что им всегда предшествует агрессия. Как вы не можете понять, что раса, образ мышления которой в корне принципиально отличается от привычного нам, действует и методами, такими же принципиально отличными от наших? За
собаки применяют свою тактику, свойственную им, а не нам. Они не могут покорить нас с помощью кораблей, пушек и пальбы. Да им это и не нужно. Они могут вползти к нам, сверкая любящими, преданными глазами и виляя хвостом. «Пожалуй, я нашел определение твоей болезни», — сказал Харака. «Ты страдаешь собакофобией, не без веских на то оснований, воображаемых. Я вчера зашел в собачий салон красоты, и кто же там обхаживал собачек? Кто их купал, пудрил, спрыскивал духами, завивал другие собаки? Держите карман шире, их ублажали люди. Это тоже плод моего больного воображения. Не более чем проявление свойственной землянам эксцентричности. Ну и что с того? У нас тоже есть свои причуды. Что верно, то верно, согласился Морвот. Одна из ваших причуд, например, хорошо мне известна. Глаза Хараки сузились. Уж если мы перешли на личности, то что именно ты имеешь в виду? Выкладывай. Я ведь не боюсь посмотреть на себя со стороны. Хорошо, но вы сами этого хотели. У вас есть любимчик, Нашим. Вы им восхищаетесь, вы всегда для него доступны, всегда прислушиваетесь к его мнению и ни к чему другому. Все, что вы слышите от Кашима, вы воспринимаете как бесспорную истину. Ревнуешь, значит, к Кашиму? Отнюдь нет, заверил Морвот, презрительно пожал плечами. Я просто презираю его так же, как и все остальные. Он профессиональный лизоблюд. Его призвание обхаживать вас, льстить вам, ловить каждое ваше слово, ублажать вас. Он врожденный подлиза и обращается с вами точь-в-точь, как земная собака со своим хозяином. Вам это нравится, вы купаетесь в его благоговении. Оно действует на вас неотразимо, как наркотик. Оно достигает своей цели, и не отрицайте этого. Мы все знаем, что дело именно так и обстоит. Я не дурак. Кашима я вижу насквозь, и я вовсе не нахожусь под его влиянием. 3 миллиарда землян убеждены, что видят насквозь 400 миллионов своих собак, и мысль о том, что люди могут попасть под их влияние, землянам и в голову не придет. Я в это не верю. Я и не надеялся, что вы поверите, раз это говорит Морвот. То он либо лжец, либо псих. Вот если бы это вам рассказал Кашим, распластавшись на брюхе у подножия вашего трона, вы проглотили бы наживку вместе с крючком, поплавком и леской. Вот и закончился наш сегодняшний вечер, дорогой мой друг. До свидания. До следующей